we mm -hmm. Хочемо привітати і дачу чарівну маму, героїчну сім'ю, героїчну дівчинку і героїчну маму, тому що вони сьогодні нас зібрали не в який вечір, день, сьогодні свято. І свято не тільки свято Нового Року, але свято в цій галереї, тому що в цей зимовий вечір ми повинули у відлікову таку. З, це сказка, так, так, це в 12 місяців, і Даша цю казку нам сьогодні подарувала, подарувала нам е, е, вирказок мрій, а мріяти Даша вміє, не зважаючи ні на що, бо вона вже точно знає всі мрії, здійснюються. Даша, це героїчна. Особа нашого міста. Нам дуже приємно, що Дашу знають далеко за межами нашого міста знає вся країна, і це приклад небайдужі широкої душі, щирого серця і ще такого таланту. Давайте побажаємо цим чарівним дівчатам здоров'я, успіхів в усьому. Девчата, вы на все это заслуживаете. Вы здоровье, вы красивые, вы счастливы, и мы счастливы разом с вами, потому что вы у нас есть. Чтобы ваши все наступные мрії, бажания и проекты здесь у вас... и Как в литературе есть проза и поэзия, это живопись чисто поэтическая, но с точки зрения вот точки, ну, а, ну, самое главное, это живопись, которая выражает э, победу человеческого духа. А ведь это миссия искусства, собственно. И э, подлинные произведения искусства, это очень редкие, очень редкие у нас. И я не побоюсь этого слова, что эти, эти работы можно, можно назвать шедеврами. Потому что, э, потому что в них выражена... Выражено чувство, именно чувство, не конкретное какое-то изображение, а именно чувство, вибрация человеческой души. Появилось больше друзей. Даша в интернете общается, у нее очень много даже из России, из страны СНГ. Многие не верят, что вот она ногами пишет, то есть она печатает на планшете. Многие не верят, что она ногами, не держа кисточку, то есть как можно пальцами ног да, нарисовать, написать вот такую картину. Бусы, которые она плела, она уже не плетет. Не плетет, потому что все время в интернете, все время списывается, постоянно у нее общение, ее иной раз не вытянешь. Ну, в принципе, это свойственно подросткам. Дарья в этом году 18 лет. И я думаю, это нормально. Ну, кар картины как писала, так и пишет. Такие же жизнерадостные, насыщенные, прям вдохновляющие, захватывающие. приезжали к нам в гости сюда. И Борис Гезаян был у нас в гостях, знаменитый художник. И приезжал с благотворительного фонда Руслан Бахтеев. Это тоже знаменитый человек как бы у нас в стране. Вот. И он лично общался с Дарьей. И у нас была возможность пообщаться с художественным критиком. С, я не буду говорить фамилию, как зовут, но э, женщина, которая держит у нее своя частная галерея. И критик сказала, что нет шизофренизма в ее картинах. Вот. Когда я Даше предложила, что «Даша, давай немного шизофренизма добавишь», она говорит «А что это, зачем?». То есть похоже, что все-таки она не будет менять тематику. Может быть, как-то с возрастом возрастное что-то поменяется. Но пока вот то, что есть, я думаю, она и так растет. Посмотрите, какие чудесные работы у нее. 20 февраля будет открытие выставки Хмельницком, мы будем туда ехать. И просят, чтобы Даша тоже там присутствовала. Май месяц будет город Львов. Галерея Гарри Боумана. Это тоже престижная галерея. Она в центре Львова. Там немножко меньше по сроку будет выставка, но тем не менее она там состоится. И ведутся еще некоторые переговоры. Также подаем тоже на фестивали, на различные конкурсы она может там участвовать, почему нет. Теперь конкурсы молодых художников. Ну, над этим как бы я работаю, я подаю заявки, я много ей тоже подсовываю, рассказываю. И у нее уже дальше тогда идет стремление, чтобы попасть на ту или иную выставку, либо где-то снова победить в каком-то конкурсе, почему нет, среди молодых художников.